Аккумуляторы у меня все-таки, по-моему, разряжаются в самом фотике. Надо держать их отдельно. У нас последние полные выходные сентября 2016. Традиционная тусовка под названием Эльба. Я прибыл сегодня в 2 утра с 3 киргизами на легковушке. У нас здесь светит солнышко, распогаживается. Как всегда на Эльбе хорошая погода, гильдейцы еще спят. Эльба у нас немножечко мажорная. Стоят вон джипы, там еще легковушки. Сегодня с утра заморочился, встал разводить костер. Непрерывно лил дождь ночью. Соответственно, все было сырое. НЗ, что-то много да, ребят? НЗ, опять НЗ жидкость для розжига не использовал. Использовал очень небольшое количество березовой коры и брусков. Ну, то есть, вот, собственно говоря, брусок ничего не весит, граммов 100 буквально, но он очень сильно выручил. Сделал щепок граммов 50 и, в принципе, вот развел костер. Положил, чтобы пламя не пропадало, пенек полностью сырой на угле. И получилась очень интересная такая забавная вещь. Кофейник вот этот вот, литра 2 в нем, я думаю, где-то. Нет, хотя нет, он меньше. Сколько там? Литра 1,5, я думаю. Пятишка вон там ушла не сильно. Делаю имбирный чай. Тут вот заготовка, мед, уже имбирь готовый, протертый, лимон. Лимон вот сейчас настаивается в кипятке. Ручка тут отвалилась. Получилось так, что я не ожидал, что он закипит за 3 минуты. Ну, просто это оттас какой-то. Сейчас, конечно, вряд ли тут костер я подтушил. Скорее всего, получилась следующая штука, что не столько пламя, сколько конвекция от этого пенечка, его угли очень быстро вскипятили. Прям такое бурление сильное было. Дрова я здесь сушу. Сейчас будем пить имбирный чай.